Моя нога! Попался! Чей? Слышь ты. Ну что, ребята, я думаю, сейчас мы и пройдем. Сюда подойди, Паша, подойди. Сейчас я респиратор. Ты готов? Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Все понял. Молодец. Рубаем часы. Откуда этот шум? Тебя из жопы. Я не проверял, конечно. Ну что, ребята, мы продолжаем. Я 10 файлов сделал. Ну что, пришло время покончить с этим. Нормально, это Не надо, пожалуйста. пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Догони, пока. Наконец-то, ребята. Матушки. Давайте сейчас прочитаем главу. Да и хитрите, никто из дома да. Вот сюда вот он появится. Глава начало страшной истории. Видела и Адель. Пятый говорили. Дальше у них полетели дела. Надеюсь, всем понравилось. Это всем спасибо за просмотр. Всем пока.